Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у Prime Time. Два комунальних підприємства скоро матимуть нове керівництво. Як і обіцяв, у своїй передвиборчій програмі мер проводить конкурс на заміщення посад. Про другий етап конкурсу Володимир Абрамов розповів на оперативній нараді. На вакансію директора руководителя чисто місто» подано 8 людей, було 9, наскільки я зрозумів, один людина забрав документи і на підприємстві жилтовоць теплосіть. На удивлення подана, якщо правильно понял, теж 5 претендентів. Сегодня будет комиссия конкурсно рассматривать соответствие поданных документов требованиям положения конкурса. Первое. То есть формально пока только соответствие. Второй этап ⁇ это непосредственно конкурс будет. Конкурс там целая история. Надо будет разработать инвестиционную программу. После этого конкурсная комиссия рассматривает, а потом городской глава принимает решение, с кем заключить контракт. В конечном счете городской глава может принять решение ни с кем не заключить контракт. Продолжили нараду с каргами, адже ситуация с питной водою у мисте Значит, Во время выходных у нас без воды были жители переулка Солнечный и жители Веселой Ивановки, по улице я ехал, это было позавчера, улица Владимира Великого, там также не было воды. Работников я видел, но тем не менее вода неизвестно когда появилась. Поэтому начнем, наверное, все-таки с этой жалобы. Жалоба коллективная. Евгений есть? Евгений Анатольевич, пожалуйста, не было воды на переулке Солнечной, потому что я понимаю так, если воды нету, централизованного водоснабжения, тогда надо как-то обеспечить людей хотя бы не централизованно водой, хоть какой-то водой. Потому что люди были без воды на переулке Солнечной, я так понимаю, сутки. По Владимира Великого, Сколько не были люди без воды, сколько были люди без воды, сообщите и результаты ваших ремонтных воздействий. По тем адресам, по которым вы сказали, значит, переулок солнечный, два течь питьевой воды из грунта. Значит, это было в пятницу значит, 1.07. Мы там оказывали помощь жителям этого переулка. Значит, водопроводная сеть диаметром 50 миллиметров из пластиковой трубы, которая не предназначена для водоснабжения, была проложена собственниками этих жилых домов при их строительстве. То есть эта водопроводная сеть, не перебывая на балансе нашего предприятия. В принципе, из года в год каждый раз мы оказываем такую помощь значит, этим жителям. В том числе в пятницу мы выполняли эти работы до самого темна. Вот потом включили все равно при наличии вытока включили для того, чтобы люди могли пользоваться хотя бы в ночное время. Утром в субботу выехали и устранили до обеда. Лечить. Проте проблема не лише в месте селища Сухая Балка також страждает через водопостачание. Сухая балка, совхоз Золотореченский. Ну просто уже я не знаю, как вот выйти. Ну, понимаете, у нас в свое время было совещание на уровне городского головы, в свое время писались протоколы о том, что при такой ситуации, когда предприятие находится в состоянии санации, все предприятия города, для, понимая, что там наши жители, да, должны оказывать помощь вот, по видновлению, по ремонту, в том числе по водоснабжению и водоотведению. Но ну, никто, никакое предприятие не оказывает, к сожалению, помощь, только мы. И вот вчера, значит, мы на этом целый день работали, значит, село Сухая Балка, забили... Три значит, на этом самом, на водопроводе диаметр 100. Вот. Но при этом на этом водопроводе, который является собственностью государственного предприятия, стоит забор частного сектора. Совхоз желтореческий. Дальше. Есть проблема другая. Значит, вчера там работала аварийная бригада. Значит, водопровод диаметр 100, который находится в районе свинофермы значит, и водоснабжение осуществляется в многоэтажных домов, в том числе пятиэтажных, находится в страшном состоянии. Мы вчера, когда его вскрыли, установили пять хомутов. Он весь дышит, просто ну, ну просто мочалка. значит Его в дальнейшем нужно менять, потому что вот эти многоэтажные дома могут остаться без водоснабжения. В ближайшее время будет встреча, в том числе с руководителями тех предприятий, в том числе с народными депутатами, которые курируют этот район. Потому что проблема так и осталась не разрешенной. Абсолютно правильно. Мы тогда на место выезжали, проверяли вытоки канализации. Ну, к счастью, канализация вытоки нормальная, Владимир Жанович, да? То есть анализы показали, что несмотря на то, что канализацию сливает прямо на грунт, тем не менее там, скажем, источников заболевания нет. Но проблема с водой остается, проблема с канализацией остается. Именно. Попри недолики работы водоканала, его керівництво усе ж планировало подвищить тариф на воду. Однако пока что платить ему за старою ціною. Пока э, Национальная комиссия проверит те расчеты, которые касаются холодного водопостачания, так называемого, чтобы все понимали, это поверка счетчиков значит, ухвалила разрахунок. Э предоставление. То есть жители могут пока спокойно <с <с жить, да. тарифы не повышаются? Да, постановление то, которое они подготовили в, про в проекте, как говорится... Э По зміненню тарифів, оно на сьогоднішній день не прийнята. Когда бути прийнята, ми його прокапрокоментувати к сожалению. Найкраща не не і ситуація із теплопостачанням через дороговизну центрального опалення багато хто задумується про індивідуальне. Іноді люди навіть самочинно відключаються від мережі. Я хочу отримати от вас три цифри. Перва цифра, скільки у нас всього в місті квартир на індивідуальному опаленні. Я нікому не давав розрішення на інвідуальне. Наша комісія, яка создана. И положение создано, разработано, которого не было до сих пор. Положение не было про межведомщую комиссию, а разрешения выдавались, интересно. Так вот, хотелось понять с момента получения вообще этих разрешений на индивидуальный этапе, сколько всего в городе квартир отключились, сколько отключились самовольно, мне хочу понять. И третья графа у вас будет, там написано... Если вы говорите о нарушении теплового баланса по отключенным квартирам, в том числе самовольным или не самовольным, хочу видеть, если вы это утверждаете, хочу видеть подтверждающие документы, чтобы понять, что действительно есть нарушение баланса. Мне нужны подтверждающие документы. Керевництво коммунального предприятия «Жовтоводск Тепломережа» вдалися до послуг юридичной конторы для стягнення боргів из «Жовтоводцев» у судовому порядку. Мы заключили, да, мы провели через прозора конкурс по отбору юридической компании, которая будет работать с должниками, то, о чем я говорил месяц назад. Их вознаграждение зависит от непосредственно того реестра, который им передан. Реестр должников, кстати, реестр должников не передается с фамилиями, передается только адрес и заборгованность. То есть мы закон про заказ персонала. Даних не порушуємо, значить, я просто к світню ми передаємо в основному тих должників, у яких срок іскової далежності перевищає 3 роки. А борги тим часом лише збільшуються, адже ціни на газ зросли майже вдвічі. А отже, і за тепло у наступному опалювальному сезоні доведеться платити більше. Значить, рішення НКР, яке прийнято, ну к сожалению, вона удручаюче, не тільки для всього населення. в общем-то, оно, я скажу следующее, то, что там идет какая-то информация о том, что туда включили все, поэтому такие цены, это абсурдная информация. Мы посмотрели структуру тарифа, наши позиции многие не поключали. но я скажу больше. Из 1000, 1000, 1157 гривен 14 копеек тариф, который есть для населения, сейчас утвержден с 1 июля, по городу Желтой воды, 82% это топливная составляющая, газ, то есть, если нам сейчас составляет, как вы понимаете, там 16% по населению, 7% по бюджету, то будет, если схема не изменится, то будет оставлять и того меньше. Ну, в абсолютных величинах это будет больше, но я к чему, что тут это... Сказать, что тут мы сейчас зажируем и население сможет проплачивать, я сомневаюсь. Поэтому, конечно же, когда это дело вступит в силу, я буду согласно решение протокольного вашей комиссии по платежам по налоговым обязательствам, буду выступать перед населением и буду, собственно, просить жителей города, которые не получают субсидию, чтобы они, они по возможности максимально... Ну, може бути не повну суму, але максимально возможний приділок до 80% оплачували в ватепітне сезон. На оперативній нараді був присутній керівник комунального підприємства Ритуальні послуги. І ми, як і обіцяли вам, звернулися до нього за роз'ясненням ситуації за недбання кладовищ. Питання таке: чи відомо вам у якому стані кладовище? Чи були ви там, чи бачили, що там особливо на Іванівському кладовищі, в якому знаходиться саме місце і безпосередньо пам'ятники і могили? Ну, знаем, ну по согласно законодательству, памятники и территория, на которой находится памятник, это то есть сами э, родственники должны убирать. Это по законодательству. Да, Все да, остальное, да. допустим, там дорожки, да, это должна да, да. убирать местная власть, согласно законодательство. Щас, на даний момент, вигалу, тендер, Отже, усі питання стосовно сміття та бур'яну переадресували комунальному підприємству в ЖРЕО, яке в свою чергу запевнило, що як тільки приберуть у місті, приберуть і на кладовищах. Що ж стосовно крадіжок, слово мав представник поліції. По Поступило нам по казаку 5, два заявлення. Там могил багато. Якби, Розкорочені. Ну, ми знайшли даного преступника, який завершив це По металлу По ми будемо працювати в цьому направленні. А ми, в свою чергу, будемо тримати вас у курсі подій. Далі Олександр Горбунов розповів про резонансні злочини, які сталися у звітний період. Сажительниця Сожитель, проживали на протяженні півтора года. Рібник у них не совместний, два з половиною 21 числа нам поступило 00.30 сообщение о том, что на улице находится женщина с ребенком, якобы выпала со второго этажа с окна. по выездом на место происшествия нами было установлено, что не так все, как она сама выпала, и ее человек задержан в порядке статьи 208 УПК Украины, Уголовного процессуального кодекса, и взят по стражу на два месяца. Это и возбуждено криминальное проваджение по статье 115, части 2. Человек этот находился в состоянии алкогольного, сильного алкогольного опьянения. Мы не могли 40 минут попасть к нему в домовладение. Он считал, что его сожительница находится дома, в соседней комнате. Она уже была 89. Ребенку ничего не угрожает здоровью, потерпевший перелом правого бедра. 29 девятого на го был совершен робеж в отношении семейной пары. Они заходили в подъезд, за день их подошел, подошли двое в подъезде уже ударили мужчину, как бы сказать, устранили физическую силу и сорвали с женщины в серебряную цепочку. Простан потерпелую и інших пацієнтів поведомила Нелли Тарасева. Женщина это поступала ночью, ну, собрали, молодцы, все приехали сразу по ургенты, посмотрели и ребенка, посмотрел психиатр. В общем-то, у ребенка, конечно, нервный стресс был, лететь с мамой со второго этажа. но ну, а у мамы перелом костей таза, она сейчас на вытяжке. И еще у нас одна такая была серьезная операция, это, в общем-то, явление, скажем так, суицида, что, хотя сложно сказать, ну, как все это, шесть раз себя порезать в живот, шесть ножевых ранений у 19-летнего человека женского пола, скажем так, непонятная причина, ну, в общем-то, 6 раз даже. Китай, японцы не делают себе харакири. Достаточно серьезные были ножевые ранения, удалили желчный пузырь, и было поражение печени, желудок ушивали. То есть... Швидка допомога я график работы. То есть неотложная помощь будет работать только с 8 утра до 8 вечера, а так мы оставляем круглосуточный фельдшерский пост на приемном отделении. То есть мы пересмотрели по интернету, есть работает такие Черкассы, работает Тернополь, то есть приемное диагностическое отделение с оказанием неотложной помощи. Доктор будет, который дежурит на приемном, и пусть составляем фельдшера. И сейчас тоже ведем переговоры с променем. Э, возможно, может получится выиграть какой-то грант на наведение двух, ну это не койки, а в общем-то они не будут считаться в коечном фойде, но две койки при приемном отделении для оказания детоксикационной помощи. Что у нас еще? Закончили мы выписку больничных листов. 3000 мы тогда получили, мы уже их практически все использовали. Мы... 2000 выписали те, которые были должны, и использовали эти. Сегодня наш снабженец должен, в общем-то, получить очередную партию, потому что больше 3000 нам не дали, мы 5 просили. А у нас осталось 50 больничных листов. И получили первый раз в этом году, получили вакцину. Но, к сожалению, нет туберкулеза, получили только вакцину от гепатита В, это для роддома и для детской поликлиники, и АКДС, ну, она пентоксин называется, то собственно, сейчас всего 300 доз, Врачи будут просматривать, кому в первую очередь, будут приглашать на вакцинацию детей до года и те, у кого просрочено. Вот в этом плане немного есть какие-то уже изменения. Мы получили письмо по поводу финансирования вакцины от бешенства. Мы деньги на финансирование Это обязательно да. предусмотрим сейчас скажу. Там предложено 30 тысяч Я думаю мы дадим больше 50 тысяч, коротко скажите О чем идет речь? Идет речь о том, что сейчас вроде бы как Зарегистрирована вакцина на Украине Но пока в продаже ее нет Вот Кривой Рог смог купить немного где-то Днепропетровск не купил У нас сейчас есть женщина, которая укусила кошка Она нуждается в вакцинации Но у нас есть иммуноглобулин, мы его сделали Но это не вакцина Связывались с Днепропетровском Невропетровская у них вакцины нет, не берут. Вроде бы есть в Петровом, но Петрова отказываются. Другой регион отказывается. Мы на планируем вынести да. решение о финансировании мы вакцины против беженства да. за деньги местного бюджета. На чергову оперативную нараду был запрошенный представник Держпродспоживслужбы. Уже есть на официальном сайте Держпродспоживслужбы Украины официальный план плановых проведения, плановых проверок. То есть в ближайшем будущем службой будут міські ринки, рынки, а также супермаркеты. Закінчували оперативну нараду виступом Володимира Солодовника, керівника ТОВ Гарант Метиз інвест. Серед хороших новин заплановане збільшення робочих місць на 60 чоловік, збільшення заробітних плат. А отже, надходження до міського бюджету та звіт про встановлення знаків, забороняючих проїзд вантажівка. Було письмо з жалобою і ваше письмо. тому в кінці має ми встановили, по улице Первомайской со стороны Маяковской вы установили знаки проезд запрещен. А все водители, которые заезжают на завод и которые выезжают с завода, у всех на руках есть маршрут движения. Поэтому если... Поліція буде ята то пожалуйста. І наостанок керівництвом підприємства була прийнята до розгляду пропозиція щодо спільного ремонту доріг. Та що з цього вийде, поки невідомо. Слідкуйте за нашими новинами, і ви завжди будете у курсі головних подій міста. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у Прайм Тайм.